Вернення живими з передової неоголошеної війни. Радість цієї зустрічі не порівняти ні з чим. На військовій базі батальйону Айдар ми застали якраз такий момент. Там же ми познайомилися з Віталієм, українським бійцем Залочесько-Луганської області. Он умний. По-моєму, навіть умні некоторих із нас. Ответив що не будь до міністрів залишається менше половини. Любов України. Дело в том, что я вообще не понимаю, почему Алчевск пустил этих дебилов к себе, если есть работа, есть два металлургических комбината, работы хватает всем. Зачем они просто решили, блин, стать независимой республикой ЛНР, как мы их называем. Не, ну я не хочу материться просто на камеру. У нас в батальоне Айдар, вот именно со 100 тысяч населения Алчевска, служит только 4 человека. Остальные все, кто заныкался, кто молчит, кто спрятался, а кто просто боится. Да, мы сейчас выезжаем в солнце. Это самое. Я вот, например, здесь вместе со своей женой. У меня жена хирург, ну, а я боец обычный. Священник на війні благословляет тих. Хто змушений брати в руки зброю і тих, хто ризикує своїм життям і здоров'ям заради інших і заради своєї країни. Отець Володимир розповідає, що після цієї війни людям знадобляться роки реабілітації. Навіть люди тут, які знаходяться, де немає оціх бойових дій, вони до кінця не розуміють навіть інколи що йде війна. Так само і в інших наших регіонах їм приходять вже. ...катафалки загиблими. В них є горе, але те, що відбувається тут, вони не недостатні усвідомити, бо це можна усвідомити лише, коли людина побачить. Якщо вона цього не бачить, вона загаль... це все в загальних рисах розуміє. А ось щоб зрозуміти це дійсно, що тут переживають оці молоді хлопці, яких тут багато, молоді дівчата. Які дійсно, можна сказати, втрачають самі себе, це вони ну, не зможуть зрозуміти. Це вони будуть бачити лише наслідки цієї війни. А що відбувається і як воно тут відбувалося, багато що дуже довго буде невідомим. Это уже давно все называют войной, но наше правительство решило это назвать антитеррористической операцией. Мы каждый день... Каждые сутки отправляем по трое, по четверо двухсотых, десятками пацанов раненых на Харьков, на Киев, на Винницу, на Хмельницкий. И обидно, да, очень обидно. Особенно, когда наше правительство не хочет писать, что они участники АТО, а пишут, случайно оказался в зоне действия АТО. Ну как, человек с оружием в руках, в бронежилете мог раненый получить ранение, случайно оказаться в зоне действия АТО. И вот это вот уже правительство вот так вот уже достало, но мы ничего поменять не можем, и мы пока менять не будем. Я, например, знаю вот ребят, кто после двух-трех контузий врут врачам, возвращаются обратно, опять же гибнут, опять же получают третью контузию, третье ранение, опять же врут врачам и опять же возвращаются назад. То, что Айдар, он не сдается, не сдастся, и Луганскую область мы будем зачищать полностью, мы будем здесь до конца. До фільтраційного табору в місті щастя поблизу Луганська щодня приїжджають сотні людей, які тікають від бомб і мін, покидаючи рідні стіни. Нам дуже довго не вдавалося ні з ким з них заговорити. Люди перебувають зазвичай у глибокому шоці. Ольга Іванівна з дочкою підійшла до нас сама і попросила записати те, що вона хоче сказати путіну. Думала, що нашу хату розбомблять. І от я й бігла. А звідки ваш дім? Луганськом Луганський. Дом? Луганський. Тобто ви сьогодні тільки виїхали? Так. 13 го 13 числа. 13, числа. 13 а, Про синочку та ні, можна розговорити? Звісно. Це ж свої, ма. Ану, Бо, ну, ми, мама. А ну, об'ясніть, ми да йшли вас? сюди, і їде, їде колона якась по дорозі. І їде фура, і, він, і він їде так тихенько і моргає. Об'ясните мені, що це, що це, що це було. І він, і він сигналить, і блимає святом, і потихеньку їде фура, а ззаді їдуть такі. А а спереді ще пов... пішли солдатики наші, золотко моє. Ой, які вони змучені, уморені. Це вам не передасть. Ви самі ходять за вас, щоб зараз. Бачить дітей наших, що в це врем'я. Оце вони от таким, такою життю живуть. Ви представляєте? і ця колона дуже пішли солдатики, за ними їдеться, оця фура, а тоді їдуть прості такі машини. І ці дітки-солдатики почали нам рукою махають. Я не знаю, що можна сказати. Путін, схаменись, схаменись, я прошу. Хай мене, що тебе є діти. Дай Бог, щоб твої діти з нами рядом йшли, щоб ти в цій крові захлебнувся нею, яку ти сотворив. Вот этот Болотов, кто он такой? Это обыкновенный кто он? Водитель? Шахлер, водитель. И Ефремова. Вот, вон, вот они руководят их кто? Деньги, все это делают деньги. Потом начались вот эти митинги. Откуда? Потому что, правильно, Ефремов проплачивает, Янукович проплачивает, начали вот эти митинги, референдумы. А эти референдумы на каком основании? Напечатанная, обыкновенная бумажка на принтере. И, люди, и то, что там может быть 20%, которые там голосовали за деньги, за проплаченные, за Януковича, за Пшонки, за всех остальных. Можешь это все, нас натянули все проплачено. А русские на каком этапе? А русские прави, они уже были здесь. Да. Они уже были здесь. В тот момент, когда они СБУ захватили, те, которые бабушки такие вот приходили за 50, за 100 гривен, они им проплатили. Вот этот Болотов и все остальные, они проплатили, они стояли с русскими флагами для того, чтобы думали, что люди их всех поддерживают. Некоторые, конечно, пошли, пошли на референдум, но многие сейчас одумываются. Они говорят, мы пошли на референдум, но мы хотели просто отдельно быть республикой, но в составе Украины. На той бумажке, которая референдум был, там не было указано. Ну, а сейчас как? Люди уже не хотят отдельной республики? Конечно, не хотят. У нас, например, я живу на квартале молодежном. У нас на базе механизации стоял град. И у меня через дом летел град в сторону Веруунки. И у меня душа кровью обливалась. Я знала, что там уже мясо. На наш, наших людей убивали градами. Дмитро Алів у минулому успішний луганський бізнесмен і менеджер великих корпорацій. Тепер він від Луганської обласної державної адміністрації щодня їздить в щастя зону попадання градів. Вже практично всі хочемо, щоб зайшла українська армія і це все На самом деле, люди, які ходили на так звані референдуми, создавали себе непонятное чудо ЛНР, ДНР, поняли, що. все это путь в никуда. Некоторые, те, кто не поняли, готовы смириться с любой властью, которая придет. Им все равно, кто это будет, Россия, Украина. Они будут жить при всех раскладах, потому что они такие приспособляются Так они устроены. А бы войны не было в таком ракурсе. И с этим тоже надо что-то делать. Даже от того, если сейчас, завтра собоят Луганск, жить в нем будет реально невозможно. К зиме он подготовлен не будет. Детям все равно надо идти в школы, хотя бы в Луганской области. В любом случае людям надо будет где-то расселяться и какой-то промежуток времени провести за пределами своего родного дома. Мне кажется, это надо перетерпеть. Все. И одним Я держал, а Саня ехал. Людям кушать нечего. Они вот подвал вот эти стоки. Они оттуда будут набирать. В основном по гуманитарке приходят крупы, приходят консервация. Вот это домашняя консервация. На самом деле, кто думает, что это ерунда или фигня, вот, то солдаты этому очень рады, потому что получить часть домашнего питания какого-то, часть домашней консервации, вот, это очень и очень важливо. Луганські волонтери це особливі люди. Люди, у яких був вибір відсидітися в тилу. Вони везуть гуманітарну допомогу на блокпости української армії і в нещодавно визволені міста. Іноді розвантажувати її доводиться під мінометними обстрілами. Два Олександри в мирному житті, друзі і колеги. На війні вони разом стали волонтерами. Я знаю Александра, потому что мы с ним получается вместе теперь волонтеры. Вот До да. этого вместе дружили, и Поэтому, вместе да, когда когда как бы все это началось, он мне просто набрал. Вот и в этот момент семью находился в другом месте. Он говорит, надо помочь. Вот мы приехали, ну. Денег нам тут не платят. Ничего вот. не а работа вообще. это не назовешь. Знаете, как это крик души. То есть чем-то каждый должен как бы, что-то в жизни в это сделать для того, чтобы ну, как нам жилось, нашим детям жилось, чтобы, это, чтобы наш город был свободен. Вот. Каждый, если как бы, что-то хотя бы в жизни сделает, потом ему будет за это не стыдно. Вот. Если, конечно, отсидеться где-то, ну, многие предпочли такой путь вот, 90%. А 10%, вот, наверное, это все-таки мы у них попали, которые решили каким-то образом нашей нашей Родине помочь и нашему городу, в котором мы живем. Вот. Мы выбрали такой путь, путь волонтерства, помочь развести продукты, доставить на передовую продукты, потом людей накормить. Вы знаете, самое приятное – это встретить глаза людей, которые ну, несколько дней находились под бомбежкой и которые первые часы после того, как она заканчивается, видят твое лицо и спрашивают «Кто ты?». Вот. Ну, в вот этот момент, конечно, знаете, может для этого люди живут, для того, чтобы друг другу помогать. Вот. И, ну, сказать, что за это кто-то должен взять деньги, ну... У меня даже, честно говоря, в голове такого не сложилось. Привезти в город, где только что страдали люди, где убивали детей, где стреляли по мирным гражданам и сказать, вот вам картошка, купите. Ну, знаете, кем это надо быть в жизни? Они спрашивали, откуда пришла гуманитарная помощь, и мы спокойно говорили, что это гуманитарная помощь из Ровно и Львова. Они плакали. Вы знаете, они плакали. Вот они говорят, ну мы говорит, видим, какую гуманитарную помощь шлет нам Российская Федерация и какую гуманитарную помощь шлет нам якобы бандеровцы, бандеровцы там, правосеки, кто еще, нацики и так далее и тому подобное. Поэтому мнение у людей уже о всем происходящем поменялось. Даже если кто-то из них ходил на референдумы, эти все, они уже поменяли свое мнение. Они уже понимают, что есть единая страна и есть единая нация. Нация наша родилась, наша нация родилась с этими событиями совсем. 7. а секунду, благословіть основна маса людей, які підтримували проросійські ці погляди і за Росію, це були люди, які ніколи там не бували. А ось ті люди, які навіть приїжджали з Росії, зокрема, мої знайомі їхні друзі. Вони з Ростовської області, з інших областей, вони по паспорту росіяни, але вони підтримували Україну і навпаки були за Україну. День незалежності 2014 року на Луганщині став найпатріотичнішим і найтрагічнішим за всю її історію. Ніхто з командирів батальйонів, які воюють на передовій, не зміг приїхати за нагородами. Війна не відає свят. Не буде ніякого відкату назад. некуда деваться он не будет что-то такое его застроили какие-то украинские хлопцы не может такого быть он будет идти до последнего мы всегда будем сильными я надеюсь что россия наконец-то отдумается ну не только Россия, вот Владимир Владимирович, россияне, вот я несколь, э, с несколькими ребятами общаюсь э, с Донского казачества, с кубанскими ребятами общаюсь по телефону. Они говорят, мы не можем понять, говорит, что Россия хочет от вас. У нас нет гражданской войны, нет. У нас уже сепаратистов не осталось вообще. У нас есть конкретные вооруженные зеленые человечки, которые зашли со территории, с территории Российской Федерации со всем этим хламом в виде всяких боевиков, террористов. И військовым сложно понять, и люди, много кто, особенно в не может понять, за для чего воюют, почему воюют, и на эта война нужна. Но выходит, что кому-то она все-таки нужна. Я хочу, чтобы мы, мы победили, победим. Я надеюсь, до конца месяца мы победим. Потому что у нас, ребята, у них сила, дух, воля. Что касательно Донбасса, это уже будет другой Донбасс, это будет другой город, это будут другие люди. То есть их уже, как говорится, намеки не проведешь.